Думаешь, это вытяжка? Закоптилась. Наверное, пожар здесь устраивали. Не раз. Поэтому и закоптилась. А что там гореть может? Мусор? Хочешь? Куда? Наверх. Почему нет? Чего, фонарик включи фонарик. Все, может, нам светит. Ой, это мы на этих штуках сверху получаем. Да. Вот они. Ну тут сюда можно залезть и походить внутри. Но тогда дальше там этот обрыв. Мне балка нравится. О, прикольно. Мини-комната.